Васин отец – актер-неудачник, ушел из семьи, когда мальчику не было и 3. Уехал в Болгарию и с тех пор не объявлялся. А матери я так и не решился спросить. Одним словом, с самого глубокого детства всей Васиной семьей был его дедушка. Дед рвал жилы на 2 работах, да только все накопления поджирала гиперинфляция начала 90-х. Тяжко приходилось, особенно когда другие дети в детсадике козыряли новыми кроссовками и сникерсом за щекой, а Вася по бедности ходил в заштопанных дедом колготках. Приближался новый 1900 какой-то затертый год, а мальчишка мечтал, что под елкой окажется большая пожарная машина с лестницей или на худой конец игровая приставка. Но утром 1 января под елочкой скромно дождался только старый шерстяной носок. Самое обидное, что это был дедушкин носок. Мальчик запустил внутрь руку и вынул оттуда одну единственную конфетку. Это была обычная шоколадная конфетка «Белочка». У Васи сами собой заблестели глаза, а потом потекли по щекам разбившиеся надежды. Дедушка со вздохом погладил внука по голове и сказал: «Успокойся, Васятка, чё ревешь? Перестань. Наоборот, ты радоваться должен, дурачок. Ведь тебе очень-очень повезло». «Да, это мой носок. Ну что ж такого? Просто Дед Мороз, когда ночью к нам заходил, не нашел ничего другого. Ну не это главное. Понимаешь, это не просто конфета и не просто носок. А теперь это волшебный носок с волшебной конфетой». «Волшебный? Ну конечно же. Дедушка, а что это за конфета? Что она может?» «А вот что. Если ты съешь ее и положишь носок вот сюда, на полку, то утром, когда проснешься, случится чудо, и в носке опять появится точно такая же конфета. И так каждый день, хоть 100 миллионов лет. Представляешь?» Вася вытер слезы и недоверчиво повертел конфету в руках. «А можно попробовать?» «Ну, конечно ж, она ж твоя». «О, а вкусная какая! Вкуснее, чем обыкновенная». «Ну, еще бы». Шло время. Волшебный носок ни разу не подвел своего владельца и каждое утро исправно выдавал новое маленькое чудо – шоколадную конфетку «Белочка». Дети в садике совсем обзавидовались, даже не верили поначалу, но воспитательница все подтвердила. «Да, ребята, чудеса редко, но все же случаются, а нашему Васе очень повезло с волшебным носком». Зато дедушке приходилось совсем не сладко. Уж очень непросто быть ежедневным рабом чудесного носочка. Не всегда удавалось достать именно «Белочку», просто не было лишних денег. Тогда покупались конфеты попроще и оборачивались в специально припасенные фантики от «Белочки». Но дед стойко держался до последнего. И только когда мальчик уже стал первоклассником, он однажды все-таки сумел не заснуть почти до самого утра и проследить, каким же чудесным образом в носке появляется новая конфета. С тех пор прошло много-много лет. Мальчик вырос, женился, и у него появился свой маленький мальчик. Дедушка еще жив и почти здоров, и они живут все вместе, большой дружной семьей. Год назад семья собралась за новогодним столом, и настало время дарить друг другу подарки. Васина жена подарила деду дорогую электробритву, о которой тот давно мечтал, а правнук преподнес свою картину в рамке. Пришла Васина очередь, и он без лишних предисловий вручил деду старый потрепанный шерстяной носок. Дед заглянул внутрь, достал из него обычное зеленое яблоко и, к большому удивлению всех присутствующих, неожиданно зарыдал. А потом вдруг, как маленький мальчик, вскочил из-за стола и радостно запрыгал. «Ура! Волшебный носочек! А яблоки мои любимые, зеленые! Спасибо, Васятка! Но смотри, чтобы они всегда были такие, слышишь?» «Дед, да зачем ты мне это все говоришь? Носок-то волшебный, он сам наверняка в курсе дела». Пришлось нелегко. Дела, работа, хлопоты. И вот уже целый год в дедовом волшебном носке каждое утро, как штык, появляется новое зеленое яблоко. Смех смехом, но бывало, что даже среди ночи в магазин приходилось гонять. Иногда Вася уезжает в командировки, и жена спрашивает: «Ты надолго?» И Вася отвечает: «Да нет, не особо, через 2-3 яблока и вернусь». Всех с Новым годом! Пусть рядом с вами всегда будет кто-то способный подарить волшебный носок.